Притом не вяло, не еле-еле как, а резко, быстро и вертикально плюс 10%. Увидели памп, увидели активность, и монета встала в консолидацию. У нас образовываются локальные максимумы, и у нас отсюда будет выход еще вверх, мы можем увидеть еще процентов 20 роста. Смотрим. Вот, кстати, инструмент Альпака, мы только что с вами его обсуждали, да, у нас эта монета выросла на 20%, после этого встала в такую вот аккумуляцию, у нас образовались локальные максимумы, на пробитие этих уровней инструмент нам рисует плюс 7%, отличное движение, что самое главное, оно очень техничное, то есть одной палкой вверх. Следующий в списке инструмент High, мы опять же